Україна, щоб прогнати втому і стрес, радять частіше бувати на природі або займатися спортом. А щоб поєднати обидва задоволення, варто зайнятися кінним спортом. До того ж, спілкування з кіньми, ніби візит до психотерапевта. Півроку регулярних занять, і ви помітите, як підтягнуться м'язи, зникне біль у спині і нормалізується тиск. Та головне це позитивний емоційний заряд. Як навчитися їздити верхи? Розпитаємо Наталію Присяжнюк. Вона генеральний секретар Федерації кінного спорту України. Доброго ранку. Доброго утра. Я думаю, ми починаємо розговори шлаях, утром значно точно добре. Точно. А від чого головна користь, і взагалі в яких сферах допомагає зі здоров'ям кінний спорт і з'їзда верхи? Знаете, я думаю, что это будет ответ универсальный, потому что помогает везде. То есть это помогает вашей семье, на работе, везде. Чем бы вы ни занимались, конный спорт возвращает вас действительно к таким вот глобальным э, позитивам его, самой природы. Поэтому тут однозначно ответ только позитив во всем. Ну, с физического плана то, мязы подтягиваются, да, нормализуется тиск, это все правда. Да, а сколько поширенный кинеспорт в Украине у нас? вы знаете спорт да конечно спорт в украине достаточно популярный но э, спорт сложный и как бы связанный тоже с достаточно связанный с самой системой развития государства поэтому с возможности которые последние двадцать лет происходили у нас то есть они как бы наложили естественно что определенную э, изменение и наконный спорт но сейчас я думаю очень удачный момент. То есть фактически мы можем начинать фактически с нуля, используя опыт предыдущих лет в нашей стране и уже присоединяя новые технологии всего мира. Де э, находятся базы? Целыше в столице, да еще и в меньших регионах. да можно заниматься этим, да можно развиваться Вы Знаете, на, на Украине достаточно много конноспортивных баз, что говорить о. Если мы будем говорить сейчас вот мы с вами в Киеве разговариваем, да, чтобы людям дать какие-то рекомендации, то, конечно, я могу говорить только о тех базах, с которыми работала Федерация конного спорта Украины, где мы могли делать соревнования, где мы точно понимаем, что персонал квалифицированный и что человек, придя в этот клуб, получит правильные уроки и действительно позитивный результат. Ну, это вот село Чубинское, там есть конно-спортивный клуб, э, Процево село, потом есть Жашков, это Черкасская область, вот на Дамбе Конча-Заспа, это Обуховский район. То есть несколько, э, есть в Донецкой области, там две или три хорошие базы. То есть, действительно, понимаем, самое главное, что на базах есть профессиональный персонал. Вот то, что очень важно в конном спорте. Но по он они очень богаты. Они и за выглядом, и за характером. Какие в Украине наипопулярнейшие? Вы знаете, украинцы народ же такой толерантный, общительный, эмоциональный, доброжелательный. Поэтому и пород лошадей в Украине очень много. Просто есть породы лошадей, пород много. Направление э, работы с этими лошадьми разное. Да? Вот пони спортивные, тоже они там, они спортивные пони, это, это используется в основном для детей, то есть они тоже есть нескольких, ну, пород. Потом есть хобби-класс, ну, тут уже кого любишь, есть фризы, замечательная голландская порода, красивые, в движениях доброжелательные, достаточно послушные. Конечно же есть, то, что используется в хобби-классе, это украинская верховая, очень красивая такая, умная порода, немецкие породы, французские породы. То, что касается спорта, там, конечно, более такой жесткий отбор, подбор потому что сама селекция лошадей происходит уже по направлению развития какого-то определенного вида спорта. Ну, это тоже и, конечно, немецкие, голландские породы, французские породы. Ну, и наша украинская верховая тоже угу. работает в большом-высоком большом, спорте. Понятно. Давайте еще посмотрим, что происходит интересного в мире, в Украине, и потом продолжим разговор после коротких новин. Энергия на випередження часу Мустанг Седовок. Гострої кишкової недуги на Волині 19 людей, з яких п'ятеро діти госпіталізовані до інфекційного відділення Камінь Каширської центральної районної лікарні. Стан здоров'я усіх хворих оцінюють як середньоважкий. Місцеві епідеміологи відібрали проби з довкілля харчових продуктів та питної води. Бактеріологічні дослідження ще перебувають у роботі. Медики вже зараз припускають, що пацієнти ймовірніше заразились через брудну воду або ж зіпсовані продукти. Пішла з життя людина, яка змінила світ. На 57-му році помер засновник комп'ютерного гіганта Apple Стів Джобс. Тривалий час він боровся зі смертельною недугою раком підшлункової залози. Однак хвороба, зрештою, перемогла. Саме завдяки Джобсу комп'ютер спочатку з'явився у кожній оселі, а згодом став кишеньковим. Його філософія стала взірцем для багатьох комп'ютерників, бізнесменів і навіть політиків. Недаремно свої співчуття з приводу смерті Джобса висловили лідери провідних держав світу. А звичайні Шанувальники засновника Apple та його дітич, дізнавшись про смерть Кумира, почали приносити квіти до філій корпорації по всьому світі. Нобелівська премія з літератури залишилася у Швеції. Відзнаку дали тамтешньому поету та письменнику Томасу Транстремеру. Члени Нобелівського комітету пояснили, що обрали його серед 74 претендентів за вміння через свої прозорі образи створити свіжий підхід до реальності. Від вог. Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо. Покажемо. Застосуємо. Цього разу про догляд за шкірою саме цієї пори. Як підготуватися до холодів, що любить ваша шкіра і чим її наситити восени? Які процедури варто робити у салоні і рецепти домашніх масок? Дивіться ероздоров'я на нашому каналі у суботу і вранці, і ввечері. Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку, страхова компанія Нафтогаз Страх. Продукти дорощують чи не щодня. Спочатку дорощують, а потім зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до тріки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи? Хто буде на них господарювати? Дивіться сільський час. І будете знати, що неділі на каналі ЕРА о 7.50. партнер проекту компанія Амако Амако це технології, що приносять гроші. Мы говорим с Натальей Присяжнюк про те, как научиться ездить верхи. Продолжим нашу разговор. Кинный спорт очень э, много видов разных змагань И поступают только легкие атлеты. Какие это виды, какие среди них в Украине наиболее популярны? На сегодняшний день семь видов э, конного спорта, олимпийских. Вот то, что называется олимпийскими видами конного спорта. А вот сейчас я была на Европейской Ассамблее, э, Федерации Европейской. К уже не говорили о восьми. Но, честно говоря, я не буду, угу. не буду говорить, потому что еще, честно, и не просмотрела даже. То есть, семь основных, самый популярный, самый популярный везде, это конкурс, ну, может быть, в каких-то странах есть какой-то другой чуть-чуть баланс. Конкур, выездка, то есть, высшая школа верховой езды. Конкур это преодоление препятствий. Высшая школа верховой езды – выездка, вольтажировка, драйвинг – это когда управляют упряжкой лошадей. То есть, это такой интересный, когда несколько лошадей в упряжке. Что у нас еще бывает? Тут недавно ввели э, вот этот э, американский ковбойский вид там, когда они на своих маленьких лошадках. То есть понятно, что добавляются виды спорта, потому что они популярны становятся, выходят за рамки страны, есть определенная процедура вхождения в этот э, вид олимпийский и так далее. У нас самый популярный конкурс и выездка. Ага, ясно. У нас есть даже видео з, зі в Киеве минулорічного. речного года. Что было интересного да. того года? Прокомментируйте. Это мы сейчас смотрим э, видео. Это у нас была серия турнир национальных соревнований. Соревнования системные. Вот мы в прошлом году как раз начали специальная детская программа. Да, она была так, Вику, Шести лет. Ой, такие маленькие. лет, а можно? Да, можно. можно. Но для этого вот э, для того, чтобы это было, можно, вы видите специальных лошадей, специальную экипировку. Вот сейчас самый начальный класс. Это называется фурцугель класс угу. на э, лонжике. Это уже вы видите взрослых всадников. Это уже выездка, вот она отличается такой элегантностью, высшая школа верховой езды, цилиндры, фраки и так далее. То есть это классическая. Ну это так красиво. Это, значит, вот девочки, ей правда даже меньше 6 лет. А, а вот а это собственно... открытие одного из клубов, и вот там были наши казаки. То есть вот видите, как оно нам реально угу. просто сродни. Совсем наши. Так? Да, это вот, но ну, это шоу, это не спортсмены, это шоу, которое вы видите. Так а как же ж научиться все такое? С чего начинать да, я сейчас вам скажу начинать. Надо прийти в клубы, да, и в первую очередь э, понимать, для того, чтобы понимать, работать, оставаться ли вам заниматься в этом клубе, вам в первую очередь должны предложить или экипировку купить, или предложить хотя бы шлем для того, чтобы вы занимались в шлеме. То есть без шлема. Без защиты на спине для детей до 14 лет, без специальной обуви. Вообще о занятии не может быть и речи. Ни на каблуках, ни в шлепанцах, ни в вьетнамках, никто верхом не сидит. Это небезопасно. Я сейчас не говорю, там эстетично это не, небезопасно. Понимаете? Поэтому в первую очередь профессиональная экипировка это безопасность. Угу. Что в конном спорте это, ну, это вопрос номер один. Дальше, если вы приходите с детьми, с вас должны взять справку. От врача о том, что ребенку можно заниматься uh -huh. верховой ездой. И, конечно же, заявление от родителей, что они не возражают, что ребенок занимается верховой ездой. А какие взагалі противопоказания до занятий? Вы знаете, это только врач может сказать. Вот то, что касается медицинского вопроса, это только врач может сказать, какие могут быть элементарная справка у своего участкового uh -huh. врача. Ничего особенного, никакие диспансеризации, никакие спортивные врачи. А вот то, что касается противопоказаний, вот я вам сейчас их назвала основные шлем. Защита на спину, специальная обувь, и если это ребенок, еще вот таких два. Две такие бумаги. Вот это основные противопоказания. То есть отсутствие профессионализма. Это для вас будет сразу же показателем. Правильно вы выбрали клуб, в который вы пришли, или там просто не понимают люди даже, о чем идет речь. И сколько приблизно обидится и экипирование, и занятия, может быть, на месяц? спорт, конечно, очень такой фэшн. Вы можете заметить даже по каким-то очень серьезным дизайнерским линиям, насколько он популярен. Но это топы, да? а вначале для того, чтобы просто удобно было заниматься верховой ездой и безопасно, то я думаю, что в 2-3 тысячи гривен максимум вы уложитесь. Это и шлем, это и обувь, это и защита на спину, это и бриджи специальные. То есть в чем вам будет удобно, комфортно и фактически, угу. что вам даст возможность больше думать о том, что вы делаете, как вы делаете, а не чувствовать неудобства просто потому, что вы сидите в джинсах, спортивном костюме угу. или в кроссовках. Ну, сегодня мы не только говорим о том, как научиться ездить І ми щ... кожної п'ятниці ще є. В нас така рубрика Власноруч вчимося щось робити власними руками. Цього разу ведуча рубрики Леся Веремій нам покаже, як по святковому оформити пляшку. Звичайно, давайте подивимося. Судовольська. Із пляшки прибираємо все зайве етикетку фольгу. Скло відштовхує фарби, тож спершу наносимо універсальний ґрунт. Такий декор краще ляже, і фон буде світліший. Ґрунтуємо широким пензлем в один шар. Щойно підсохне, покриваємо акриловими фарбами, але просто білий акрил дає надто холодний відтінок. Тонуємо його золотавим, Немножко притемнім золотою краскою, акрилова краска золота з білим акрилом такий таку ближче цвіту авері, Дуже приємний, м'який, теплий. Перший шар наносимо звичайним пензлем. Завдання добре затонувати колір скла. Майстриня артбутику Петрівка радить ретельно просушувати кожен шар, інакше фарба не візьметься. Другий шар фарби потрібен, аби остаточно вирівняти колір і створити фактуру. Тому беремо спонж. Беремо мочалочку, мілкозірністую, або каралончик. Вот, і наносимо другий слой краски, создаємо м'якою фактуру. это будет дольше, чем кисточкой, но и фактура будет более красивая. А чтобы поверхня сияла, мы используем структурную пасту из золотавым полоском. Когда она будет у нас стоять на солнышке, она будет очень красиво переливаться золотым оттенком. Точно так же, как и нашу краску, наносим ее с помощью спонжек. А достаточно средний, ну, не очень большой, иначе он будет очень долго сохнуть, поэтому хорошо растягиваем ее. Час додати прикраси згодиться мережево, стрічки, паперові квіти. Добираємо їх у тон або контрастні до основних кольорів. А приклеювати всю цю красу краще мозаїчним клеєм. Він коли висихає, повністю прозорий і непомітний. этим делаем сердечки, цветочки, поляну, букетики, все, что приходит в голову. Наносим сначала клей на цветочек, даем ему отлежаться секунд 30, и потом только начинаем клеить. Клей просто подхватывается по мере высыхания, и если мы будем его возить жидким клеем, то мы можем просто содрать краску, которую ну, мы так долго и нудно наносили. І останній штрих промальовуємо деталі та розсипаємо перлинки. Намистини кріпимо тим клеєм, що і квіти, але тут можна капнути його на поверхню і покласти зернинку. А підмальовування квітів розставить акценти і надасть їм святкового вигляду. За тиждень ми продовжимо тему весільного декору і зробимо до цієї пляшки келихи. Я к вам пляшечка. Я думаю, что это проявление творчества. А вы любите еще с у вас на Вы знаете, нет, у меня какой-то характер не усидчивый. Мне нужно какое-то движение. Доброе скинь вы лагодите. Как взагалі с ними подружиться? Как до себе коня привернуть? Вы знаете, как в любом. Просто любить их. Тут рецепт достаточно простой. Может быть, он простой, но с другой стороны очень сложный. Любить. Любить. кого-то. А, а є ж тебя. правила навіть там обходитись з лівого боку коня, ще там якісь, чому от поясніть ще такі нюанси, як себе поводити з конем, як не можна, чого не можна робити? Ну, опять же, все идет действительно от этого, от души, от сердца. Поэтому говорить о каких-то правилах, да, они, конечно, есть. И вот это в клубе вам обязательно должны как раз их сказать. Да, вы должны подойти э, с левой стороны. Честно говоря, я даже не задумывалась, почему с левой. Но вот какой-то момент, такой вот нюанс, э, когда приезжал тренер из Германии, говорит, а почему вы садитесь на лошадь верхом и не подставляете себе там специальную табуреточку? Я говорю, ну как, почему, я же могу забраться. Он говорит, нет-нет, не в этом дело. Когда вы садитесь с табуретки, вы мягко садитесь верхом на лошадь, это как бы вы ей правильно говорите «доброе утро mm -hmm. Они так, привет, угу. фамильярно. То есть настроение лошади уже от того, как вы сели в седло. То не бухнули, сели аккуратно. То есть с уважением уже подошли к лошади. Я думаю, это к любому, да, с уважением, с любовью, с признанием. То а есть вот везде на... одни, одни и те же рецепты. Коням дают цукор, сухарики. Это им не шкода. Часто можно давать? Вы знаете, э, как сахар, как всем. Я думаю, как десерт, да, это должно быть не постоянно. Это не основная еда. Основная еда для лошадей это сено. Основная. Без него они не могут... Вообще, это, это, без него они не живут. Но все остальное, это уже такие добавки, которые связаны с разными видами работы. А сахар это поощрение. Это поощрение, хорошо поработало. Вот перед тем, как ее седлают, вот туздечку одевают железо, угу. вот дали сахарок, подсластили. Потому что железо может быть все равно же не очень приятно. Изучать то железо. Поэтому вот такие моменты поощрения, благодарности, или угу. там желание сразу же расположить к себе, чтобы она... Не а это правда, что э, кинь должен работать не меньше двух часов каждого дня? Для чего? Не знаю. Нет, я не могу сказать. Знаете, тоже зависит от работы. Лошади, которые вот работают здесь. Это тренирование? А разные режимы работы. Угу. Два, два, два часа. Нет. Вот спортивная лошадь хорошей тренировки 40 минут в день достаточно хорошая, потому что это серьезная работа. Лошади, Добрый. которые работ... а да, работают для новичка, сколько требуется? Для новичка тоже, но ему 30-40 минут. И тут важно, для новичка очень важно прийти вместе с там с коноводом, с тренером, почистить лошадь, научиться седлать лошадь, научиться одевать уздечку, быть в это время рядом с лошадью, не быть пользователем, да, вернее, не быть потребителем а быть пользователем. Вот это во всех делах важно. И uh -huh. тут точно так же. То есть лошадь уже по-другому относится. Потом, когда лошадь закончил ты с ней работу, тоже пойти в конюшню, то есть проводить, посмотреть, как снимут седло, может быть, еще пошагать. Это общение Я да гораздо... с любовью. Конечно, той, конечно. Той, той, той. То есть не только на ней э, по поездить верхом, поучиться, но и потом с ней по-другому пообщаться. Это же продолжение общения. Поэтому два часа, ну, не догма, не догма. Добре, дякую вам, що завітали. Дякую, що розказали. Я думаю, що навчимося. Так буде легше да, Огромне вам. Спасибо за те, що ви обратились до котів вопросом. Просто огромне вам доброго вам это... ранку. Бажаю <сих> спасибо. про те, як навчитися їздити верхи. Ми дізнавалися у Наталії Присяжнюк. Чекаємо ваших листів із запитаннями та ідеями для обговорення. Адреса редакції на екрані. Залишайтеся з нами та насолоджуйтеся мультфільмом на каналі Ера.